Говоря популярным языком, футболка или реглан, допустим, с гаджетом, в который подключается флешка, например. Э, и потом у тебя выводится на э, торсе <принт>, принт, который ты хочешь, то есть который ты скинул на эту флешку с, с компьютера. Но особенно тем, что ты да, под настроение выбираешь себе принт, э, выбираешь себе, ну, Що ти хочеш, щоб у я била на футболці У мене є дуже крута ідея. Я хочу створити гігантську лампу, яка буде створена із використаних бля... бляшанок під пепсі алюмінієвих. Вона буде вся різнокольорова, і між самими бляшанками буде повішено ще скляні такі кольорові е, штучки. І все це буде переливатися. Зараз дуже в світі популярна ідея ресайклінгу. Переробки матеріалів, які ми викидаємо, і крім того, це буде дуже екологічно. Тому що те, що ми звичайно, викидаємо в сміття, воно буде все задіяно в нашому інтер'єрі. Можна робити будь-які штуки, ну лампа я вважаю, що це буде дуже класно. Вона буде обертатися, і завдяки кольоровим кольоровому склу, що буде приєднано до банок. Вона ще буде показувати різноманітні цікаві малюнки на стелі, підлозі і на всіх людях, які будуть навколо. футболка. Когда тебе жарко, эта футболка пропитана ментолом. То есть ментола освежает тело и освежает дыхание, которое рядом возле тебя. Нам надоели э, интерьеры клубов, в принципе, которые как бы, заковывают людей. И мы хотим вообще отказаться от интерьера как такового и заменить его природой. Мы придумали э, как бы, передвижной ночной клуб, который будет всегда менять локацию. Мы будем, то есть, э, раз будет новое место, захотим это будет в поле, захотим в лесу, захотим возле речки. Клуб должен как, как, как конструктивное решение это старый портовый контейнер, в котором будет находиться аудиосистема, диджей-плейс. какое-то движение. Всегда это получится open air, ну и эта штука, она предназначена больше для лета, для теплого времени года. Людям всегда прикольно находиться на свежем воздухе, вот поэтому вот такое мы Использование пластика в дизайне интерьера. Э, сама идея заключается в том, чтобы э, если у тебя есть любимая мебель, но ты ее не можешь купить или у тебя нет пространства для нее, ты можешь ее сделать 2D-проекцию ее из пластика полупрозрачного взять к ней светодиодное какое-то освещение и поместить на фоне стены и у тебя получается как бы в твоем интерьере э, уже твоя любимая мебель которая не занимает огромное количество пространства но делает его стильным интересным привлекательным для тебя друзей или может для твоего кафе ресторана и всего остального